Вот, пожалуйста, наглядно. Слева у нас 5D, справа 2D. Ну, сказать однозначно, что вот этот вот хуже, а этот лучше, либо наоборот, ну никак я вот не могу сказать, да. По мне, вот, как говорится, вот выбирайте. Ну да, вот у этого искорки, если присмотритесь. Дымочек. Звук, если слышно, он такой достаточно тихий. Из недостатков, вот если обратите внимание, у него очень зеркальная задняя там стенка, и отражается все, что на полу. То есть если у вас в каком-то таком месте, где это вот будет сильно видно, да, то это прям имейте в виду. Здесь она тоже зеркальная, но намного меньше она зеркалит, прям намного меньше. Тут она, задняя стенка пластиковая, и она такая черная, темная, а здесь прям настоящее зеркало у него стоит. То есть вот есть такой недостаток. Хотя, конечно, довольно эффектно смотрится. У этого звук вот так вот. Чуть-чуть погромче. И очень, кстати, неплохой звук. А вот очаги 3D. Это как раз вот новая моделька. Сегодня вот распаковка у нас была. С увлажнением воздуха. Вот, пожалуйста, вставляете штуцер с водичкой. Он все там наливает, сколько ему надо. И на несколько дней хватает ему. Тоже шикарная вещь. В данном случае она со всякими вот приколами, с разноцветным пламенем, с Яндекс Алисой. Здесь аж 3 варианта звучания дров и громкость регулируется. У этих вот не регулируется.